А мы, свободные, прямоходящие люди а не бандерлоги, сделали свой выбор. И действительно, эту пасту обратно в тюбик уже не загнать. Спасибо. Мы будем свободны, если сами этого не нарисуем. Надо сказать, что Путин сегодня находится в положении Павла Ивановича Чичикова, про которого обитатели города НН не знали, такой ли это человек, которого немедленно надо схватить как неблагонадежного, или это такой человек, который сам может схватить любого как неблагонадежного. И только одна